Здравствуйте всем! Добро пожаловать на мой канал. Дорогие зрители, гости канала, хочу предложить для вас необычное гадание. Гадание «Магия Долунай». Магия полной луны. Гадание на хрустальном шаре. Это очень сложное древнее гадание, которое не каждому дано, не у каждого оно выходит, требует особой подготовки и, конечно же, особого настроя. Я долго не решалась приступить к такому гаданию, тем более выносить его на просторы Ютуба. Это не шутки, это не игрушки, это очень много сил и безумная концентрация. Но был мне знак от судьбы, от высших сил, что неплохо было бы показать этот вид гадания моим дорогим зрителям и подписчикам. Возможно, кто-то из вас в поисках себя, в поисках своего эзотерического пути. Может быть, это подсказка именно для вас, мои дорогие. Но так или иначе, видео будет у меня пробное. Такое же пробное видео я сделала на своем другом канале. Если интересно, заходите, поищите, вы найдете. От вас, мои дорогие, я жду комментариев и оценки именно этого видео, насколько оно вам понравится и насколько бы вы хотели видеть его на постоянной основе. Именно это гадание. Гадание на хрустальном шаре. Тема сегодняшнего гадания будет на любовь. И звучит она так. Новая любовь в моей жизни. Когда и с кем? Пожалуйста, настройтесь на мое гадание, посмотрите на шар, смотрите прямо на шар в серединочку, постарайтесь ни о чем не думать, постарайтесь расслабиться, постарайтесь увидеть образы, буквы, линии. Понимаете, это гадание, оно уникально тем, что человек, обладающий талантами, скажем так, возможностями, он легко сможет войти в этот легкий транс и даже сам без моей помощи просмотреть свою судьбу, свое будущее. Пожалуйста, смотрите в шарик, думайте о себе, о своих надеждах, но не зацикленно думайте, расслабленно. Да? Вот как думаете и отпускайте. Вот. Я начинаю гадать. Прошу Долунай дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную и самую полезную информацию. Итак, я уже даже вижу мужчину. Я его вижу. С кем будет любовь? Это мужчина сильный, мужчина красивый, мужчина, в руках которого есть дело. Дело, профессия, он не простой там босяк, да, это человек, наделенный талантами, это человек со способностями, это человек умеет работать, он умеет заработать, и также он не скупой, он умеет денежку потратить. Никогда не будет жалеть деньги ни на любимую женщину, ни на детей, ни на... Ой, какая рыба красивая! Слушайте, вокруг него плавает огромная рыба. Эта рыба — его любовь, его огромная любовь, его огромное сердце. Этот человек мечтает о любви. Он так соскучился по теплым, нежным чувствам, по объятиям. Ему так хочется кого-то баловать, кого-то называть своей. Вот мне идет звезда, моя звезда. Моя звезда будет вас называть именно звездой. А знаете почему? Потому что вы в его глазах и будете той самой звездой. Вы у него стоите сзади. Вы стоите сзади. Встреча. Через 2 периода времени будет встреча. 2 периода времени — это 2 часа, 2 дня, 2 месяца. 2 периода времени, и вы с ним встретитесь. Причем встретитесь, он к вам подходит, он вас находит каким-то странным образом в странном месте. Что же это за место такое? Место, где много людей. Место — это не дом, это какой-то холл,
Это большое пространство, где много людей. Знаете, вот мне идет, либо это какое-то учебное учреждение, либо это место, где люди вот что-то празднуют. Но это опять же таки, вот не знаю, может какая-то конференция. Вот люди собрались, их там много, но они что-то вот, ну, либо празднуют, либо какая-то встреча происходит, либо это какое-то учебное учреждение, там, где есть, например, студенты, да, люди вот там ходят, что-то делают, и вы там с ним встретитесь. Причем вы будете в каком-то странном состоянии, вам нужна будет помощь, либо подсказка, ну, как будто бы, не знаю, потерялась, что-то забыла, что-то потеряла, не знаю, куда попала. То есть, понимаете, какая-то ситуация странная. Вас в это место судьба приведет. Вот как хотите. Я вижу, что вас в это место ведут за руку. Ангел ведет вас за руку в это место. Очень четко видно. Вы не сами туда идете. Вас туда именно ваши ноги приведут. Вы еще будете думать все время, как я попала в такое место. Я обычно в такие места вообще никогда не хожу. А как меня сюда занесло? И в этом месте у вас будет с ним знакомство. Мужчина подойдет к вам сам. Он подойдет к вам сам. Будет разговор. Разговор будет такой, знаете, он предложит вам помощь, либо спросит, что случилось. А вы растеряетесь, он это увидит, он будет улыбаться вам. И так вам хорошо станет на душе, и так вам станет весело. И вы растаете, просто растаете. Вы вообще забудете даже ваше имя. Вам сложно будет его произнести. Вы подумаете, Господи, какая же я странная. Слушайте, есть еще человек, либо люди, которые с вами, которые рядом с вами, они вас отвлекают, а вы вообще сосредоточены на этих прекрасных глазах. Глаза очень лучатся, знаете, вот лучики в глазах такие добрые-добрые, и очень много света там. Вот не знаю, глаза особенные. Вы смотрите в глаза, и как будто бы вы в них видите весь мир. Вы смотрите в глаза, и вам тепло. Очень необычного человека глаза. Во-первых, они большие глаза, широко распахнутые глаза. И в них какое-то безумная доброта, безумное какое-то веселье. Очень интересные глаза у мужчины, очень интересные. И вы все время концентрируетесь на эти глаза и сами думаете, Господи, это же неприлично так смотреть. О, вы знаете, вы даже не заметите, вот даже не вспомните, в чем он был одет, потому что все внимание идет на глаза, на его глаза. Глаза необыкновенные глаза. Угу. Мужчина вам улыбается, он улыбается не только губами, но глазами. По крайней мере, вы чувствуете его улыбку, да, он может быть в маске, но вы чувствуете, что он улыбается. Настолько выразительные глаза. Знаете, вы чувствуете себя как в сказке, да? Как будто это сон. Влюбилась. Такая мысль у вас пойдет сразу. Я влюбилась. Я в него влюбилась. Как так? Как так? Страшно, странно. Слушайте, вы с этим человеком обменяетесь телефонами. Обычно вы так никогда не делаете. А тут вы прям будете думать, да, и ждать, когда же он спросит, когда же он попросит мой телефон. Не попросить ли мне самой? Но мужчина сам попросит. Вы обменяетесь телефонами, и он буквально через, не знаю, несколько часов вам начнет писать смс-ки, да, на WhatsApp начнут писать. И вы будете общаться, вам так будет нравиться. Слушайте, в эту ночь вы не уснете. У вас будет просто какое-то безумное, кайфовое состояние, когда ощущение любви, ощущение радости, ощущение наполненности, безумие. Вы прям, мои девочки, зацветете. На следующий день вы даже не спавшие, да, вот такая будете легкая, энергичная. Я не знаю, у вас как-то очень быстро все закрутится, очень быстро пойдут отношения, очень много общения, близкого общения, разговоры. Тут даже дело не в страсти. Вам настолько хорошо будет вместе, настолько хорошо будет говорить, настолько хорошо будет понимать, что он есть, да, что он где-то есть. И ему будет приятно знать, что вы где-то есть, где-то его ждете, где-то о нем думаете. Слушайте, ну прекрасно, просто прекрасно. Мужчина. Мужчина будет вас баловать, он будет дарить вам цветы, дарить всегда, при каждой встрече. Слушайте, ну
мужчина этот, он какой-то не местный, он не рядом с вами. Либо он из другого города, либо вообще из другой страны. Пока он будет рядом, у вас будут постоянные встречи. Потом, скорее всего, он вынужден будет уехать. Но общение не прекращается. Общение становится только крепче, и ваши чувства крепчают. Мужчина зовет вас к себе. Ага, а вот тут у нас слабое место, а вы боитесь. Почему вам так страшно поменять свою жизнь? Почему вы не хотите к нему поехать, посмотреть, как он живет, что происходит у него? Боитесь. Боитесь узнать правду. Боитесь узнать, что не все так хорошо, как вы думаете. Кто-то рядом с вами будет вам какие-то шепотки давать, да? Ты его не знаешь, он может быть плохой, может быть маньяк, может быть какой-то злодей, синяя борода. Кто-то вас запугивает, кто-то вообще близкий человек запугивает. Либо это мама, либо это подруга. Идет запугивание. Знаете почему? Не хотят вас терять. Не хотят вас терять и отпускать из своей жизни. Вот что. Страх. Страх потерять подругу, страх потерять дочь. Так, мои дорогие, я вот спрашиваю, и мне все время идет образ, даже если вы с мужем, даже если у вас есть мужчина, то у вас будет знакомство. Вот знакомство с таким необычным человеком. Знакомство, общение. Понимаете, вам нужна эта таблеточка от тоски, вам нужна эта таблеточка от хандры, вам нужно почувствовать себя красивой и любимой, вам нужно влюбиться. Вам нужно влюбиться, чтобы захотелось жить. Жить, творить и радоваться. И еще раз говорю, замужем вы, одинокая вы, вас ждет безумное знакомство с прекраснейшим человеком, с которым у вас будет общение. Я не вижу здесь интима, я не вижу здесь страсти. Возможно, потому что это общее гадание, возможно, потому что мы же смотрим, да, в кого вы влюбитесь и когда это произойдет. С кем любовь у вас будет, да? Мы не смотрим на детали, как будут развиваться ваши отношения. Хотя немножечко Шар про это рассказал. Я вижу именно любовь. Любовь чистую, любовь искреннюю, любовь, которая радует, которая наполняет и которая радует. Понимаете? Поэтому про интим, наверное, и не показывают, потому что здесь главный аспект именно идет на любовь и радость. Да, через расстояние вы общаетесь, и общение ваше, еще раз говорю, оно как будто бы неиссякаемо. Чем больше вы общаетесь, тем больше хочется узнавать друг друга еще больше и больше, сильнее и сильнее, да? Больше информации нуждаетесь как будто бы в друг друге. А человек станет для вас просто каким-то миром. Он на своих плечах держит огромный мир. Мир ваших отношений, мир каких-то новых знаний, возможностей. Вы очень довольны этим человеком, этой связью, этим знакомством. Знаете, как будто бы вы принцесса, а он заморский принц. И вы как будто бы два человека равных в любви, равных в ощущениях и в чувствах. Но мужчина вас к себе будет звать, постоянно будет звать к себе. А вы боитесь, а вы, мои дорогие, боитесь. Но вот все время спрашиваю Шара, что будет, что будет. Но я вижу, что через три периода времени, вот троечка у меня пошла, 3, вы к нему поедете. Вы к нему поедете, а он так будет вас ждать. Такую встречу для вас приготовит. Он для вас что-то необычное сделает. Очень необычное. Слушайте, ну отношения просто безумные, безумно прекрасные. Знаете, даже если у вас что-то с этим человеком и не сложится, ну, например, побоитесь вы уезжать, переезжать, вы никогда не забудете друг друга. И со временем ваши чувства, они перерастут в прекрасную дружбу, прекраснейшую дружбу, которая будет, ну, просто на века, понимаете, на века вы будете, несмотря ни на что, ни на время, ни на расстояние, вы будете общаться, поддерживать друг друга. И очень сильно душевно переживать за друг друга. Вот такое гадание у меня получилось. Мои дорогие, жду ваши отзывы по поводу гадания в комментариях. Желаете ли вы видеть такое гадание на постоянной основе? Насколько оно вам отыгралось, насколько было полезным? На этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.